Отдохнули и пошли гулять на пирс. На пирсе в это время было много выпускников с других школ города, э, так как они все были с красными лентами, то есть которые свидетельствовали, что э, эти и дети являются стояла на пирсе. Да? И со слов Юли ее кто-то толкнул э, сзади. Она упала и э, перепугавшись, начала захлебываться. В это время наши дети седьмого класса э, вели службу несли на мемориале славы и возвращались домой после того, как они выполнили объем работы определенный и, и тоже так как там много было детей их это заинтересовало они тоже пошли на пирс и увидев, что девочка захлебывается со слов детей в то же время из других школ одиннадцатиклассники никто не оказал помощь потому что они были нарядно одеты, очевидно. И наши дети, которые являются или посещают организацию детскую «Пласт», вот. они оказали первую помощь. А кто у нас? Это Гавриленко Ярослав. Ученик седьмого класса и мама и Владислав. там и решили пойти на пирс. Посмотреть, может, кто-то там из наших друзей есть. Хабаева, она тонула. Ну, я снял футболку, вытащил телефон из кармана, прыгнул в воду, и Ярослав со мной. Мы, ну, как бы девочка сразу не понимала ничего, начала нас топить. Мы ну, сзади ее обошли, взяли руки и вытащили ее из пирса. Вот как было. Потом пришла была... Ну, я не знаю. Но ну, ты дна не доставал? Ну, если только заходил с водой, то вот так вот. Если стоять, то дна не доставал. Мы ее вытащили. Мій друже, дорогу вкажи, де скеля три зуб Гордо в небо стримить, Боронить від ока лихого й біди, ту квітку лілею Що мушу знайти.